боится воды и в принципе он как бы для него вода это такая вещь которая в принципе его убивает и почему я не советую людям мыть велики на мойках я так часто ну, машину мою и смотрю там велики моют мойки и Такие, о классно все там 10 гривен дал велик мойки но это неправильно потому что э, вода затекает во все места в которые может быть, ну, понимаете туда смазку, и это очень сильно снижает, как это правильно сказать, сокращает жизнь велосипеда. Вот даже если взять вилку, здесь стоят типа всадники и пыльники, два в одном. Но чем дешевле вилка, тем они более низкого качества и они пускают воду. Вот часто бывают такие случаи, когда ну, мне привозят вилку на ремонт, говорят, у меня вилка не работает, она заклинила, то есть она ни вперед, ни назад. Я, мы снимаем вот туда штаны, точнее, сбиваем что и там вот так вода, в перемешку с грязью, совсем оно там все ржавое уже, окисленное, ну, соответственно, ее восстановить очень трудно. Это все из-за воды. Поэтому ни в коем случае, ну, даже колеса нельзя мыть вот так банально, строя воды нельзя мыть колеса, потому что э, более дешевых велик, как вот эти вот непиля, в которые вкручиваются спицы, они сделаны из стали. Сталь, что она боится воды, поэтому... Ну, более новых они сделаны либо из алюминия, либо из латуни но все равно мыть велик можно только, только вручную, с помощью губки, с помощью спрея. Ну, взяли там спрей, да, вот, да, который пшикает там для окон, добавили чуть фейри с водой, размешали, напшикали, напшикали, взяли, вытерли аккуратно. Места, в местах, которые сложно ну, достать, для этого есть специальные инструменты, там щетки для звезд и так далее. Но ни в коем случае никогда, ни, вообще никогда не ездить на мойку. Даже если у вас велик просто так упал в грязь с головой, и вы его туда выняли. И, кстати, насчет грязи, грязь лучше чистить чистить когда она сухая и надо высохнуть и потом обратно ее с помощью пальцев скоблить. Ни никаких отверток там не применять просто с помощью пальцев Оно все, все ну, хорошо как это правильно сказать отскапливается да? так э о чем еще вам хочу рассказать это первое чего а боится велосипед воды только... да? а взагалі катание на госте дождь. дождь ну в принципе оно конечно допускается но... Опять же да? таки, допустим, если у вас рамы и стали, вот здесь есть такое, как бы как щель можете глянуть, отверстие. Оно сделано для того, чтобы закручивать голову Если у вас нет щитков, ну сейчас есть щитки, которые ставятся на подсиделание, они вот такие, от них там, в принципе, мало толку. Либо э, щитки в, в обычном своем виде, в привычном с усиками, то от них еще есть толк. Так вот, если у вас хромалевая рама, ну, железная, да? Вода затекает через эту щель, а там щель, в принципе, большая. Туда она стекает, естественно, в каретку. Вроде бы и велик там, ну, вроде чистый, да, вроде вы там моете, вы ухаживаете, но почему-то там через два месяца начинает скрипеть каретка. Почему она скрипит? Потому что вода через подседельную трубу, точнее, через вот эту, ну, щель, она проникла в каретку. Каретки вроде как закрытые делают, да, но все равно вода есть вода. Еще хуже, когда... Э -э Дианорама из стали. Ну, сейчас, к счастью, уже из алюминия так стараются больше делать. И чашки в каретках в основном делают из стали. То есть сталь плюс вода плюс сталь, плюс немного времени дать, и потом очень трудно скручивать эти все вещи. Бывает такое, что приходится даже горячим маслом заливать, чтобы оно откисло. Ну, либо ВДшки там, в обычном понимании. Это первое. Ну, вообще, конечно, велик, ну, лично я не советую. Дождь, вот, когда слякать, вот, особенно зимой, когда вот, Снег тает, его посыпают солью, песком. Это все такая вот химия получается, которую я не советую. Ну да, если вы там уже поехали, но вам надо было поехать, то желательно, конечно, ставить щитки. Ну, ну, с виду там не очень, но с помощью щитков. Вот, допустим, с переднего колеса, да? У вас постоянно вода летит куда? На передние звезды. Соответственно, цепь. А если цепь грязная, она в песке, это получается уже у нас абразив. А абразив это что? Знаете, да? И соответственно когда у вас грязная цепь, ну это я уже так прыгнул чуть-чуть на цепь, когда у вас грязная цепь, у вас изнашиваются быстрее звезды. Потому что вместо того чтобы металл соприкасался с металлом, плюс чуть-чуть плюс смазки, там еще есть песок, видите, камешка маленькая, грязи и так далее. И оно просто убивает звезды. Вот, поэтому я все-таки ну, в мокрую воду, в мокрый снег, ну, не советую ездить. Это уже на ваш выбор. Хотите, катайтесь, хотите не катайтесь, что есть Ну, Но ну, велик очень ну, не любит воду. Еще что очень не любит велосипед, это солнце. Ну, понятное дело, что летом надо кататься. Но я имею в виду, когда велик там постоянно стоит на балконе, либо там на веранде где-то, где постоянно вот солнце, особенно летом. Солнце очень, очень плохо влияет, э, ну, на краску так не особо, если, если он хорошо выкрашен на заводе, то, в принципе, не влияет. Оно влияет на шины. Шины начинают сохнуть, трескаться. И вроде бы и купили новую шину, она у вас через там через 6 месяцев вся в трещинах пошла. Так и вроде и шина неплохая, там Максис тоже, там, либо Швальба, она вся в трещинах. Почему? Потому что солнце. Вот. Так что, если у вас велик хранится, вот особенно вы живете в квартире, там где-то на балконе, да, вы его ставите, желательно его чем-то накрывать. Потому что вот велосипед боится воды, солнца и грязи. Так, э, насчет смазки. Ну, смазка вообще в велике нужна, но вы, как в меру. Ну, все хорошо когда в меру да вот есть люди знакомые которые вообще цепь мажут с солидолом хотя это в принципе неправильно он так возьмет жменю солидолом, накинет на на звезды поедет оно там вроде нормально смажено гоняет гоняет а потом приезжает через то место говорит слушай у меня уже цепь тянутая почему тянутая цепь потому что когда много смазки но ну, смазка наша близкая она тянет на себя пыль и получается, опять же таки, Цепь надо уметь правильно смазывать. Цепь должна быть сухая с наружной стороны фаски и с внутренней. Смазка должна быть в пинах Поэтому вы, когда смазываете цепь, ну, не вынесли смазку. Вот. Нужно стараться смазывать ее в центре после этого вытирать с двух сторон потому что смазка с, с, ну, с э, наружной части цепи не нужна абсолютно она должна быть смазана в меру вот в этих роликах Ну вот здесь цепь хорошо смазана когда берешь на руку то остается слегка жирная но вот с, снаружи цепь и с этой стороны и с этой она она чистая это правильно то есть вы будете ездить там даже пусть будет пыль она не будет на себя пыль тянуть вот. Когда цепь правильно смазана, когда нет ни воды, ни пыли, ни грязи, она будет служить очень долго. И есть люди, которые ухаживают правильно, ну вообще, чего, чего актуальна эта тема, правильно ухаживать за великом, да? Потому что сейчас, ну, увы, велосипеды стоят, ну, в принципе, сейчас все стоит больших денег, да? Поэтому сейчас очень важно правильно за этим следить, чтобы оно, во-первых, приносило вам удовольствие, и, во-вторых, вы смогли сэкономить свои деньги потому что легко там купить велик, да, купить его там за, за месяц, и потом там, заменить систему там на, на 100 баксов, например, там, либо еще что-то. Ну, это, это легко. Ну, <с Boot -up> вот, вот, так как-то. Насчет цепи я сказал. Э -э еще важно следить за износом цепи. Вот у нас есть вот, где индикатор. Вот есть такая вещь, называется индикатор цепи. Ну, он, в принципе, стоит там гривен 100-150. В крайнем случае можно приехать здесь замерить, ну либо в другой мастерской. Либо вот ну, такая вот вещь, знакомая с детства еще, да, из нас цепи можно замерить либо этим, либо, ну, либо этим. С индикатором проще, тут есть э, два значения 0.75 и 1.0. Э, когда надо менять цепь. Цепь имеет определенную длину, и если эта длина увеличивается на, на 1% длины, длины цепи, то есть, грубо говоря, у нас цепь длиной в метр, если она увеличилась на сантиметр, это значит, что надо менять. Так вот, для чего тут 0.75 и 1.0 Если цепь тянута на 0.75, это означает, что вы отделались легким испугом, и еще есть время, если цепь, не меняя кассет. Но опять же, это при условии, что вы не закатываете звезды. Вот есть люди, которые говорят, у меня там. Э я вот езжу постоянно спереди в двоечка стоит, сзади пятая. Вот, вот мне вообще для города идеально. Он закатывает 2,5, 2,5, 2,5. И так вроде смотришь, и кассета живая, а, пятая а звезда уже пилка просто спиленная. Соответственно, цепь, цепь тянется по, по, этой пилке. И на живых звездах она уже начинает прыгать. Так вот, когда цепь тянута под 0,75, ну тут сейчас цепь новая, она даже не пролезет. Она вот, вот так замеряется, видите, не, не прилазит, ну, 0, Это значит, что цепь живая. Когда влазит 1,0, это означает, что цепь, заднюю кассету и 50 на 50 еще и передние звезды надо иметь. То есть усп... вы, не, вы не успели вовремя заменить цепь, поэтому извините. Так вот, почему важно не закатывать звезды? важно правильно использовать передачи. Вот Юра говорил об этом, но он так не особо углубился. Вот у нас впереди есть система, да, из трех звезд. Ну, бывает из двух, бывает из одной, но вот здесь у нас три.